И здрасте, ребята, с вами Алим, вы на канале Кенс. Сегодня я вам покажу, как сделать в Майнкрафте настоящий камин. Не опасный, не пожарный. Короче, первое мы должны сделать одну хотя бы платформу. Сейчас мы это и сделаем. Вот, ребята, я наконец-таки закончил это место. И сейчас нам нужно вот так вот сделать. Хоп и хоп. Вот так. Вот так вот делаем. Подождите, что у меня не получается. Так вот делаем. И потом сейчас здесь поставим этот камень адский. Ну сейчас. Поставили навсегда день. Короче, захожу в настройки. Поставлю-ка всегда день, чтоб эта ночь мне не мешала. Вот так. Теперь берем этот красный камень, камень нежного мира, который будет гореть у нас. Сюда ставим раздачу. Убираем. Теперь сюда и сюда ставим кнопки. Да, можно и вот так. Снизу, чтобы лучше было. Так ломается все. Угу. Теперь сейчас сделаем зажигалки побольше. Ну, давайте потом. Слушайте, вам не нравятся эти деревья, которые мешают при строительстве? Давайте мы это все сломаем. Все. Теперь можем вот сюда загрузить миллион зажигалок. Так, берем. И раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, 4. И на то 4. И еще одну крафтим. Так. Все. Теперь здесь ставим этот механизм. Кто согласен, то что повторитель очень хорошая вещь, ставьте лайк. Кстати, у меня на канале даже 2 лайка нету. Ну, короче, у меня даже на канале 3 лайка нет. Пожалуйста, поставьте мне и подпишитесь. Угу. Если вы такие хорошие умельцы. Ну, на это не будем обращать внимание. Вот так вот делаем. Немного снизу. Вот так. И сейчас у меня лага не пройдет. Теперь вот так делаем. Вот так. Вот здесь вот хоп, хоп, хоп. Вот так, вот так, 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 так. Угу.
проводим вот так. Это мы уже знаем. А камин у нас почти готов. Попробуем его испробовать. Включатель. Выключатель. Ну как? Теперь берем стекляшку простую. Вот так. Оп. Оп, оп. Да, прям лайк поставьте, ну пожалуйста, хотя бы один лайк. Смотрите, как оно все здесь хорошо. Теперь вот так вот делаем. Так, так, так. О, во. Теперь берем картину и вешаем прям вот здесь вот посередине. Не то. Сейчас прогрузится. Сейчас я сломал, наверное. Не то. Ну, давайте используем вот такие вот маленькие. И вот наш камин готов. Теперь можно прямо вот посередине. Это не здесь. Так, сейчас сделаем. Опа, как старинный. Вот так, а здесь вот полублоки поставим. Все. И вот так вот. И здесь опять ставим полублок. И берем красный, вот такой вот. И железный люк. Сюда расставляем. И это закрываем. И вот так вот. Подожди. Похоже, что нужно вот так вот. Вот так. Давайте, ребята, на этом задумываться не будем. Возьмем деревянный. Но это точно как по-старейшему. Опа. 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 Не то. Вот так. Теперь здесь можно вот такую декорацию сделать. Типа вот так вот закрыть. Но делайте по своему вкусу украшения для камина. Главное, делайте как по моему механизму. Давайте мы это сейчас и проверим. Включить я хочу. На кнопку нажимаю и включается. Да, включил. Если я хочу это закрыть. Помогает. Ребят, короче, ставим, пожалуйста, 1 лайк. Всего лишь 1 лайк. И подпишитесь хотя бы 1 раз. И я выпущу новое видео, как сделать, как бы сказать, новое видео намного оригинальнее этого. Короче, всем удачи. И можно как сказать, всем удачи и всем пока.